Здравствуйте! С вами маг-эзотерик Денис Широков, участник различных телепроектов. Сегодня мы с вами поговорим о празднике Ивана Купала. Итак, этот праздник относится к древнему языческому празднику славян, летнего солнцестояния и также восхваления цветения и плодородия. По времени данный праздник совпадает с христианским религиозным праздником рождения Иоанна Предтечи. И вот получается такой, как бы я бы сказал, наверное, симбиоз этностилей. В этот день принято молиться, а также проводить различные ритуалы и обряды. Причем, что все ритуалы и обряды, как правило, раньше начинали всегда с 6 июля, то есть в ночь на 7 июля. И заканчивался, конечно же, праздник 7 июля уже вечером. Но вот все гуляния, празднования, а также обрядовые действия, они, как правило, все-таки происходили в ночное время. И вот в связи с этим я решил поделиться, наверное, некоторыми такими ритуалами и возможностями, которые вы сами сможете провести дома у себя без ущерба, опять же, для себя. То есть, которые, если вы что-то сделаете и ритуал данный не сработает и не получится, он не нанесет вам вреда. Я не один раз уже говорил и постоянно повторяю о том, что многие ритуалы, которые есть в интернете, таят в себе ту или иную опасность, потому что не практик, не специалист может себе, проводя этот ритуал, навредить. Я вам расскажу о таких вот, скажем, безобидных. Ну что, поехали? Гадание на суженого. Это гадание, кстати говоря, в древности имело очень большую популярность. И девушки очень часто как раз обращались к таким видам гадания для того, чтобы узнать, кто станет ее мужем. В нашем случае гадать может как и женщина, так и мужчина. Ни для кого нет, наверное, чего-то такого в этом необычного, как я считаю. Каждый вполне может попытаться заглянуть в будущее и ответить на тот или иной какой-то вопрос. Это делается в домашних условиях, но в вечернее время. Вам надо будет нарезать некое количество листочков небольших бумаги, взять церковную свечу и обычную ручку. Итак, вы делаете это уже вечером, когда все празднования и гуляния завершены. Это вечером 7 июля. Вам надо успеть до 12 часов ночи, то есть когда переход на 8, то есть вы и должны успеть лечь, причем, что еще тоже до 12 часов. И как бы погрузиться в сон, чтобы переход с 7 на 8 вы были во сне. Это гадание подходит, наверное, в большей степени, допустим, если вы хотите знать, есть ли среди вашего окружения тот, с которым можно связать свою судьбу, и это получится. Итак, на каждом листочке вы пишете имя человека и сворачиваете его.
Причем, что на одной бумажке вы ничего не пишете, но тоже сворачиваете. Ведь не всегда, скажем так, вот вам известно имя вашего суженого. Может быть, его нет в вашем окружении, и он еще где-то там в пути. Итак, приготовили постель, убрали все то, что вам будет мешать засыпать, и комфортно спать. То есть максимум должно быть расслабления. Написали все имена, скрутили бумажки, зажигаем церковную свечу и вот, держа бумажки в руке, допустим, или в какой-то там тарелочке, блюдце, но если это тарелочка, блюдце, то они должны быть без узоров, без рисунков, то есть какого-то такого нейтрального цвета. Это либо стеклянный такой вот прозрачный, да, цвет, ну, либо белый, либо самое простое — это в руках, в ладошках. Итак, своим дыханием, как бы касаясь этих бумажек, вы произносите: «Расскажи мне, бумага, имя суженого, с кем жизнь прожить предстоит». Проговаривайте это 3 раза. Далее потом вы берете эти бумажки и складываете себе под подушку. После этого тушите свечу. Утром, как только открыли глаза, первое, что вы должны сделать, это засунуть руку под подушку и вытащить только одну бумажку. Развернув ее, вы узнаете имя своего суженого. Попробуйте так. Теперь мы с вами поговорим о ритуальном огне. Вот праздник Ивана Купала обязательно сопровождается и огнем ритуальным, ну и, естественно, водой. Воду девушки, женщины опускали и отправляли по воде венки, в которых обязательно был часто огонь в виде какой-то свечи. Хотя есть те, где он не используется именно в венках. Но костры жгли на этот праздник постоянно. Это так называемый был купальский костер. И этот костер использовали и для снятия негатива определенного, в том числе, когда люди перепрыгивали через этот костер. Это также можно было узнать, что год от Ивана Купала до следующего Ивана Купала готовят человеку, и зависит от того, коснулось пламя человека или нет, допустим. И супружеские пары прыгали, пытаясь понять, как их жизнь будет именно в течение этого года. Никто там не заглядывал на десятилетия вперед в данном случае. Вот здесь мы с вами тоже поговорим о таком вот огне. Но только в отличие от тех костров ритуальных, вокруг которых водились и хороводы, проводились определенные обряды, ритуалы, я вам представляю немного другой. И его вы не должны будете делать на земле. Если все основные, допустим, обрядовые такие вот ритуальные костры жгли на земле, то в данном случае мы на земле ничего не жгем. Что дает этот вам ритуал? Он сбрасывает с вас определенный такой вот энергомусор, в том числе и определенную энергию. Наше ведь биополе, мы сами за все время, которое мы живем здесь на планете Земля, мы вот этот вот энергомусор накапливаем. И как только накапливается его определенная критическая масса,
он начинает работать уже против нас. Это как бы энергохлам. Но те люди, которые, допустим, занимаются глубокими такими медитативными практиками, они могут сбросить эту ненужную энергию, этот энергохлам. Я, допустим, как специалист и как человек, наделенный даром, тоже это могу сделать. Но большинство, к сожалению, не могут. Они потребляют, они впитывают и накапливают этот энергохлам, энергомусор, да, естественно, который потом вредит же им самим. И у нас, опять же, биополе, оно не резиновое, его невозможно вот так вот растянуть до той степени, до которой я хочу. То есть оно накапливает до какого-то момента, потом начинает уже работать против нас с вами. Итак, тем, кто живет за городом, это вообще очень удобно, потому что есть где жечь. Надо взять какой-то таз, ведро, бочка, неважно, что это будет. Для городского жителя вы можете купить обычный мангал. Самый простой, самый дешевый. Но для городских жителей вы должны обязательно выехать за город. И идеальный вариант, если вы это будете делать где-то рядом с водой, то есть чтобы вода была рядом. Даже если вы в селе это делаете, то желательно все-таки найти место, где будет рядом вода. Итак, вы пособирали в округе ветки, палки, там все, что может гореть. Вы разожгли костер. И вот дальше, потом в этот костер вы можете, допустим, бросить взятый из дома какой-то ненужный какое-то старое полотенце, да, естественно, которым вы не пользуетесь, но оно у вас лежит. Но оно также захламляет ваш дом и энергетически в том числе. Вы можете, допустим, туда сбрасывать какие-то неоплаченные вами еще чеки и счета. Только копию сделайте, пожалуйста, чтобы потом можно было все-таки оплатить. И вот в древности очень часто, кстати говоря, на таких кострах сжигали одежду, ну, как правило, это майку, рубашку ребенка, который болеет. И вы также можете сделать. Взять свою, там, не знаю, майку, рубашку, футболку, ночнушку, да, естественно, если вы хотите избавиться от той или иной какой-то болезни. Но надо взять не выстиранную, там, выглаженную, а то, в которой вы ходили. Минимум это 1 день, а лучше, если вы ее там носили, эту вещь в течение 3 дней. И вот вы разожгли костер. Вы можете из дома также взять все, что у вас там валяются, какие-то старые чеки, ненужные, да, естественно, какой-то мелкий такой хлам, который горит. Кто-то вообще туда бросает пачки сигарет, надеясь на то, что они бросят курить, и ведь это случается, кстати говоря. Ну и, соответственно, если вы болеете, это надо вот разжечь, не с собой привезти эту майку, приготовить просто надо. Вы можете, конечно, ее взять вот перед выездом, куда-то положить, а можете и на месте уже снять с себя эту вещь и бросить, да, естественно. Вы должны будете после этого дождаться, когда все станет углями. Не так, что там вот уже где-то тлеет, вы так залили водичкой, это не подойдет. Надо дождаться именно, когда все перестанет тлеть и станет этот там в мангале, в ведре вашем, в бочке, неважно, в тазу, где вы там сжигали, все станет пеплом. Его надо будет выбросить на 4 стороны. Как это сделать? Вы идете к какому-то перекрестку и, начиная с восточной стороны, поворачиваясь по часовой стрелке, вы на каждую сторону бросаете этот пепел. Ну, дальше потом, если
вам эта вещь, допустим, не нужна, вы выбрасываете, в которую вы жгли, там таз, ведро, допустим. Ну, это можно и в пакет, допустим, из ведра пересыпать в пакет, в какую-то другую емкость, в которую удобнее нести, допустим. Попробуйте вот такой вот достаточно интересный, и я могу сказать, что в некоторых случаях рабочий. А почему в некоторых случаях? Да все зависит от вашей веры, искренности в этот момент и с нужным энергопосылом, что я это делаю во благо себе. Не так, типа того, что ладно, попробую, а авось поможет. Так тогда лучше вообще не пробуйте. Но попробуйте этот ритуал. Я думаю, что он вам поможет. Теперь финансы. В ночь на Ивана Купала можно провести небольшой такой, несложный ритуал на улучшение своего финансового положения. Что вам для этого понадобится? Это может сделать, кстати говоря, и житель за городом, и городской житель. Итак, именно когда наступило 7 число, то есть после полуночи, вы должны отправиться к озеру, реке, то есть это уличная должна быть вода, а не набрать из крана. Вы должны набрать воды в какую-то стеклянную емкость, ну это может быть банка, принести домой. После этого, если у вас есть какая-то глубокая миска, но именно стеклянная, то тогда перелили воду в эту миску. Если нет таковой, оставили в банку. Все этикетки с банки мы убираем. Там написано огурцы и помидоры надо, да, естественно. То есть банка должна быть абсолютно прозрачной. Итак, взяли вот этой вот воды, и вы в нее, в эту воду должны будете бросить купальскую воду монеты. У нас сегодня в ходу только 5 рублей, самые большие, и 10 рублей. Ну, видел еще 25 рублей. То есть вам надо будет набросать туда монет большого достоинства. Хорошо, если у вас где-то есть там 25 рублей. Они редко, но встречаются. Такие вот достаточно интересные. У меня такая есть, кстати говоря, в коллекции. Итак, бросаете туда 5, 10 рублей и 25. Но перед тем, как бросить, вы эти деньги должны будете накануне подержать в воде и засыпав туда, ну, допустим, на 0,5 литра воды вы засыпаете там 2-3 ложки соли. И 3 часа выдерживаете в этой воде деньги. Потом вы их оттуда вытаскиваете, вытираете, и вот только после этого можно их будет бросать в купальскую воду. Итак, вы ночью это сделали, бросили и оставили до утра. Хорошо, если выставили где-то на окошко, допустим. Опять же, до утра это не 11 часов, это не 12, это не 10. То есть посмотрите, когда наступает рассвет. И вот через час после наступления рассвета вы должны будете вытащить оттуда монетки, вытереть их и спрятать в укромное место. Воду вылить в землю у своего крыльца или подъезда. Попробуйте такой ритуал.